Я приветствую вас, дорогие друзья, уважаемые гости и подписчики моего канала Пламен Пасков на связи прямо сейчас, как обычно, в полдень, немножко его, так сказать, переступая. Прямой эфир. Пламен, приветствую вас. Приветствую вас и вашу большую весеннюю, надеюсь, и с весенним настроением аудиторию, хотя международное событие дает основание не только по-весеннему на все это смотреть, разве что на весенне-политически обостренные вот такие казусы и кейсы, которые наблюдаются особенно в Белом доме. Это да, обострение в Белом доме не шуточное. И знаете, вот как бы сегодня день на самом деле очень важный. Сегодня Благовещение, большой праздник. Всех поздравляем. И Всех действительно православных, да, всех христиан. очень хочется, чтобы какая-то благая весть все-таки посетила, но все в ожидании вести страшной. Действительно, Трамп вчера в Белом доме наговорил с 3 короба, причем как-то странно путаясь в показаниях даже в рамках одной речи. Конечно, центральная, магистральная была потужная, мощная, сильная акция по спасению пилотов, он это выпячивал всячески, и когда яйца с детьми катали пасхальные, и когда пресс-конференция была. Но интересно, что сегодня в 8 утра как бы должны были Хексет со своим начальником штабов выступать брифинг давать по Ирану, но отменили без объяснения причин в Пентагоне эту акцию. В общем, будем разбираться, что к чему. Действительно ли такой шокирующий и мощный удар от Америки ждет нас всех по Ирану и чем это чревато. Единственное, что скажу, спасибо всем большое, что поддерживаете. Не забудьте поставить лайк на канале, где смотрите этот прямой эфир. Конечно же, воспользуйтесь возможностью задать вопрос в открытом доступе сообщества YouTube. Там анонс нашей встречи. Традиционно можно оставлять вопросы заблаговременно во время эфира. Оставляйте, в конце поговорим. Ну и в чате трансляции оставляйте свои вопросы. Естественно. И, конечно же, да, вот вживую сначала не пишите, досмотрите до конца. Клуб зрителей Шелест, QR-код, который возле меня на экране. Если работают эти сервисы, если вы подписаны, если вы в этой камерной атмосфере, то тоже можете оставлять свои вопросы. Всем большое спасибо за то, что поддерживаете. Пламен, начать мы, как всегда, в общем-то, можем с опроса нашего эфира, и он как раз-таки касается этого каменного века. Но это такой больше философский вопрос, умозрительный, хотя не такой предметный. Кто ближе к каменному веку? И 4 варианта. Украина, Иран, Израиль, страны залива в сложившейся геополитической обстановке. Конкуренция достаточно тяжелая. Выбор достаточно непростой. Слушайте, умеете вы вот эти опросы формировать, чтобы у человека были большие трудности с выбором первого? Ну, да, если речь идет о каменном веке, давайте пока что исключим стран монархии Персидского залива, потому что у них пустынный, песочный, а не каменный век будет. Так, на минуточку. Поэтому главные конкуренты это Иран и Украина. Посмотришь так на карту, надо сразу сказать Иран, потому что там камней больше. Ну, каменный век. Но если посмотрим на, скажем так, древние времена, куда и как была Персидская империя ближе к этому каменному веку, но Америка тогда не была даже в влажных взглядах про отцов своих, которые все еще даже были на территории Германии, а не на территории Великобритании, которая попозже стала доброй старой Англией. Так что я думаю, что каменный век, скорее всего, светится большим районом многострадальной Украины. Правда, я не сильно уверен, потому что, как только что уточнили, конкуренция достаточно жесткая, поэтому я, конечно, могу и ошибиться. Да, друзья, в общем, проголосуйте, пожалуйста, в конце эфира мы обязательно подведем итоги и как бы сравним, сверим, как говорится, часы с вашим мнением. Ну, а начнем, конечно, с ожидания вот этого удара из Трампа. Значит, тут интересное приходит, говорит, вообще, конечно, Трамп пестрит, да, вот этими своими заявлениями, там, если каждое брать, разбираться, можно целые материалы детективные написать. Во-первых, он вчера рассказал, что курды его кинули, ну, или какая-то группа людей, он дал оружие для протестующих в Иране, а те люди, которым он дал, посмотрели, ой, какое классное оружие, оставили его себе, поэтому, собственно, протесты и провалились, ну, смех смехом, понимаете, но он потом рассказывает, ничего, говорит, я им отомщу. Во-вторых, говорит, что геи Ирана очень хотят, чтобы мы бомбили Иран, потому что им опасно. Ну и как бы
собственно, это сразу в русском языке есть аналог слова, да, гей, и сразу все понимают, что находящиеся в Иране, желающие вот этих адских бомбежек США только таким словом, русским аналогом могут называться, но тем не менее. Разная пресса, причем там в сочетании с дипломатическими записками, с разными, скажем так, позициями в разведках говорят, что Хаминеи-младший, аятолла, при смерти, без сознания. До этого писали, что его нет на территории Ирана. Сейчас говорят, вроде на территории Ирана, но он, собственно, не управляет ничем. Вместе с этим Трамп намекает, что есть какие-то силы и люди внутри Ирана, с которыми он договаривается. Иран предлагает 10 пунктов договоренности, среди которых плата за Ормузский пролив, оставят Ормузский пролив непосредственно Ирану, в общем, гарантии безопасности и такие достаточно веские условия, такие четкие, тяжелые. Трамп их отвергает. Может ли это быть раскачкой, накалом, доведением до точки кипения перед каким-то разрешением, как раз-таки в переговорном ключе? Ведь книжку Трампа все помнят. Довести до Цугундера ситуацию, а потом выйти и сказать: мы договорились. И, в общем, не надо никого загонять ни в какой каменный век. Знаете, я понимаю, что поведение, слова, выступления и даже писательство Трампа в его собственной социальной сетке Truth Social, где он кричит, матерится, вообще не сильно стесняясь. Ну, наверное, у Америки тоже есть какой-то, если не семиэтажный, то 3-5-этажный там такой мат. Ну, он пользуется, по-моему, пока что первоэтажным, не суть. Все это имеет характер не настолько отражение мыслей и сущности его, насколько камуфляжная сетка над сущностными процессами. То есть, пока он там кричит, топает ногой, матерится, дедлайны вставляет. Правда, Трамп, Axios, говорят, может отложить свой дедлайн по Ирану. Это на 3 часа МСК сегодня заканчивается. Если увидеть явный прогресс в переговорах, с кем он переговаривает, чтобы у кого-то был какой-то явный прогресс, это тайна, покрытая очень многими мраками, что называется. Трамп согласился бы на сделку, если бы она состоялась с кем. Но неясно, готовы ли к этому иранцы. Очень смешно. До 8 часов вечера вторника, это 3 часа МСК, наше время, будет крайне напряженная обстановка. То есть ждать осталось, что называется, ну сколько там, меньше 3 часов. Заявил источник портала, близкий к Трампу. Наверное, это Барон Трамп, либо Мелания Кнафс, то бишь Трамп. А кто? Не знаю, кто там другой. Шутки в сторону. Наземная операция уже началась, правда, с фальстартом. Фальстарт, причем достаточно громкий. Угробили достаточно большие такие самолетики, характерные особенность вот этих Геркулесов, которые там кадры облетели весь мир. Это то, что это самолеты, которые специально предназначены для посадки не только на писте, то бишь на взлетно-посадочную полосе, такой гладенькой, подготовленной и так далее и тому подобное, а они могут сажаться, конкретно эти модели, на пустыне, на песок, на камни, на щебень. То есть они готовы на такое. То есть это самолеты специально для десанта, не только для транспорта, каких-то там вооруженных сил и так далее. Кстати, грузоподъемность каждого из этих самолетов это 92 пассажира, на случай, если это пассажиры, либо 64 морпехов. Ну, то есть не морпехов, а военно-воздушных десантников. Это различные. Почему 64? Потому что у них большие рюкзаки, то есть багажа объема там побольше, поэтому 64. Соответственно, у них есть и другие там военные параметры, что туда может войти, там вплоть до какие-то другие летательные аппараты, и вертолеты и так далее. Сейчас это перечислять не стоит. Но суть в том, что эти два самолета, которые, видите ли, должны были сыграть и спасти рядового Райана, ну там не Райан, по-моему, у него другая фамилия была, нам рассказывали какие-то дурацкие сказки, что там все шло к тому, чтобы спасти одного пилота. Слушайте, во-первых, эти самолеты, которые там были угроблены, у каждого из них, если вы даже в Дурапедию посмотрите, экипаж по 5 человек. Даже не по 2, по 5. 2 это, естественно, пилоты, и еще 3 человека, которые не стюардессы.
настоящие. Команда это по 5 человек. То есть эти 2 самолета, это даже если они пустые были, а это естественно, не были никак вообще пустыми, это как минимум 10 человек, груз 200. Потому что по внешнему виду сразу можно определить, что с катапультированием там, наверное, не сильно получилось бы, вообще не получилось бы ни у кого. Мало того, еще раз, там было по 64 мест для военно-воздушных десантников. И когда Иран говорят, что они сделали то и другое, конечно, время войны, туман войны, каждый любит умножать насколько ему угодно, насколько ему не жалко. Одни в сторону преувеличения, другие в сторону преуменьшения. Но то, что речь идет как минимум от 100 до 200 грузов 200 и 300, я думаю, что в этом не приходится серьезно сомневаться. И это только за день. К этому, естественно, надо добавить и вертолеты, которые тоже не пустые, тоже не беспилотниками они летали, там тоже кто-то есть. К этому нужно прибавить F-15, а это вообще, как сказать, круче F-15, это только F-35. Но зато проверенный по времени и по боям, и по многофункциональности своей, F-15 это действительно до появления F-35, что произошло на самом деле относительно недавно, это был самый-самый-самый, скажем так, боевой самолет. Поэтому потери, которые там исчисляются 2 F-15, 2 Геркулесами, С-130, там, по-моему, был и вертолет, причем Black Hawk, как раз тот, который Black Hawk Down, то бишь падение черного ястреба, что называется. Хотя черный Hawk ястреб. Смотрите, тут же тоже такой момент интересный. Они говорят, мы сами уничтожили эту технику, приземлились вертолетиком, а там что-то грязюка какая-то или пески, непонятно что. На открытую местность. Вообще, это Иран. Как они вообще живут? Даже вертолету негде приземлиться. И загрузли шасси в земле. Поэтому, чтобы не доставался противнику, взяли и уничтожили. Но... Верим, охотно верим. Они врать не будут. Вы же видите, как это зато мы человека спасли. То есть, видите как? Одного, да. 48 часов истекая кровью. В общем, героизм пестрил от Трампа. Но все-таки, если вернуться к переговорам, да, то есть вообще непонятно с кем, как, в каком формате. Что вы скажете по поводу 10 пунктов и требований Ирана в сторону США? Есть вариант сойтись посредине для того, чтобы отменить вот этот час Че, вокруг которого танцуют сейчас Хексит, Трамп, и какой накал сейчас создают они по большей части искусственно, медийно сейчас? Конечно, сойтись посередине можно, однако это будет после конца наземной операции. Конец, который будет, затратный. Я вижу только один сценарий, в котором Дональд Фредерикович Трамп может, не то что выиграть, а, скажем так, хотя бы из военно-технической точки победить, что ли, в этой наземной операции. Во-первых, вот эти заявленные 17,5 тысяч человек, это, конечно, архинедостаточные, разве что пару-тройку точек, которые никакие вопросы и не решат, ни Урмузский пролив не откупорят, не захватят и не обеспечат, коротко говоря, ничего они существенного не сделают, кроме как стать целями на острове Харк, на острове Кешем, на острове Ларк, на эти там острова, которые в Ормузском проливе, на острове Ормуз в том числе. Потому что там защищаться, зацепляться не за что. Но у них задача отобрать обогащенный уран в количестве 400-450 килограмм. Причем эти 400-450 килограмм это не какие-то, скажем так, чемоданы, либо мешки, которые легко можно перевести с точки А до точки Б. Это, мягко говоря, такая достаточно сложная процедура, которая даже при содействии иранского государства, оно даже не светится, естественно, даже разговоры об этом не идут. Эта миссия достаточно сложная, с большим риском и очень непростая. А если это нужно силой выдергивать, военной силой выдергивать у иранского государства, у иранских этих хранилищ, это мне хотелось бы
чтобы посмотреть Тома Круза в «Миссию невыполнимой 8», посмотреть, как он это будет решать. Не уверен, что он это решит. Мало ли что. Джейсон Борн тогда, если Том Круз не годится, Джейсон Борн, наверное, здесь должен подключиться, хотя Мэтт Дэймон тоже уже недостаточно молодой, чтобы показать трюки, как он это умеет. Не знаю. Миссия непростая. Единственный вариант, как может Трамп, наверное, военным образом и победить, и политически не все потерять, это если к этим 17,5 тысяч подключится в 10, а то и 15 раз больше американских ЧВК. У них количественный состав соизмерим с количественным составом американской кадровой армии. Над ними не распространяются, скажем так, многие там конвенции, головные боли, ответственности, страховки и другие вещи. Для этого Трампу нужен только бюджет. Если у него есть бюджет заплатить этим американским ЧВК, чтобы они обеспечили от 150 до 200 тысяч своих бойцов, которые по боеспособности очень часто и даже сильно превосходят американскую кадровую армию, которая тоже неплохая армия, это тоже надо честно признать, то тогда наземная операция, где будут очень много грузов 200 и 300, если 70-80% приходится на американские ЧВК, то это будет не такая большая проблема, вернее, никакой политической проблемы не будет для Трампа. Для Трампа политической проблемой будет, если придется хоронить на Арлингтонском кладбище со всеми почестями именно американских кадровых бойцов. И это и есть политическая проблема. ЧВК – это частники – это частные предприниматели, это их риски, это их головные боли. Мы, Пентагон, обеспечиваем им только разведданные, некоторые там содействием оказываем, но это не политическая проблема для Трампа. Если Трамп не победит в Иране, я, честно говоря, не представляю, как будет выглядеть даже мир после конца этого же апреля. Даже не буду говорить к выборам 3-11. Чем вы нас так пугаете? Послушайте. Вы же видите, как у него все легко. То есть победил, да, мы уже победили, да, мы все разнесли, да, вот уже ничего нет. Правда, есть, конечно, сенатор Линдси Грэм, который там на Fox News настращал всех, говорит, елки-палки, это же Иран проклятый, требует в юанях платить ему, подрывает нефтедоллар. То, о чем говорили, шептались эксперты, то, что говорили, что вот, это же кошмар, вы что себе думаете. А Иран, правда, Европе предлагает платите евро, всем остальным платите в юанях. Да, давайте 2 миллиона и вперед, как бы входной-выходной билет будем пропускать. Подрыв нефтедоллара, да, вот с какой проблемой сейчас мы сталкиваемся. Надуманно или действительно реально? Потому что я напомню всем, если кто забыл, что на этих долларах Трамп решил ставить свою подпись. Пару недель назад была информация. Он же все любит, там, да, золотое, бальный зал, вот это все должно быть там, красиво, все как бы подсвечено. А доллар, обязательно его там должна быть подпись. И, в общем, там он уже презентовал эту купюру, тем более 250 лет Америки скоро. Может, это за доллар, скажем так, вот такие метания Трампа? Может, ларчик просто открывался? Вопрос в деньгах? Я не профильный специалист, не психолог и не психиатр, но, честно говоря, мне кажется, что у Трампа есть достаточно нешуточная, такая малюсенькая амбиция обозначить весь этот век Америки под названием «Век Трампа». Он собирается войти в историю как эпоха Трампа. И, наверное, он хочет обозначить небольшой такой малюсенькой этикеткой «Земля Трампа», «Галактика Трампа» и вообще-то «Мир Трампа». Другого мира разве есть? Почему эту планету под названием Земли все еще не переименовали? Кого вы ждете? Вам подсказки нужны или специальное приглашение, что называется? Поэтому то, что его подпись должна значиться вместо подписи трежери, то бишь казначея, либо рядом с казначеем, это еще малость, это ерунда. Но тот вопрос, который вы задали, что там с долларом, причем с долларом после эпохи Киссинджера 1973 года, слушайте, заметьте, в мире есть примерно 3 большие источники нефти и газа. 3. Первое.
Это тот же самый регион, где сейчас гремит, трещит, и откуда об этом можно надолго забыть. Ну, в лучшем случае по блату оттуда могут выходить танкера Турции, Малайзии, Китая, России, Индии. Ну, по списку, причем если они там все заплатят, остальные там пусть ждут, пусть сопли утирают, или там юани, крипту и всякое такое чумоданой там приготовили, что называется. Второй большой источник нефти и газа, в том числе для нашей с вами Европы, либо Евразии, это Российская Федерация и, соответственно, страны бывшей Республики Советского Союза. Туркменистан – это одна из самых больших по количеству газа стран вообще-то в мире. Она заправляет и Китай, кстати, об этом не сильно говорят, но это действительно факт. Но Россия это запрещена, она же под санкциями. И если есть три источника, я только что перечислил два, и Евросоюз, наш с вами, я не знаю, ну, я имею в виду, украинцы же, украинцы Европа, что называется, не вы лично, я имею в виду, что повестка там на Украине никто не снимал, что мы войдем в Евросоюз, даже если Евросоюз нас не хочет, и мы войдем в НАТО, даже если НАТО распадется. Ну, вот такие посылы из банковой постоянно вообще-то звучат, что называется, такие скромненькие, такие, ну что называется, ну как. А есть и третий источник, и нефть, и газ. И этот третий источник, это сама Америка. Сама Америка вместе с Канадой. Оказывается, если сейчас, благодаря вот этим действиям, которые наступили с 28 февраля 2026 года, отрублены 2 из 3, а нужда у всех-то остается, то может ли этот единственный оставшийся третий, под этим третьим можно понимать, конечно, и Венесуэлу, который уже делает все единственное только под контролем того же самого американского, что называется, то могут ли они уже ставить те условия, которые им заблаговолятся? Потому что у Соединенных Штатов Америки нефти есть много, она, большая часть из них законсервирована, даже есть разведанная и просто тоже законсервирована, специально не добывали и в Аляске, и в других районах, и на юге, и так далее. Газа сланцевого для того, чтобы он продавался, нужна цена, а сейчас самое время сделать ту цену, которую ты захочешь, потому что других просто нет и не будет на обозримое ближайшее будущее. Если с этой точки зрения посмотреть, дела-то у Трампа не такие уж и плохие, ужасные, кошмарные, как кажется чисто с военной точки зрения, когда Иран выдерживает, Трамп и Израиль, и Беньямин Нетаньяху постоянно увеличивают количество целей, мы все 6 тысяч целей поразили, мы все 9200 целей поразили, мы все 12 с чем-то тысяч целей поразили, мы 18 тысяч целей сейчас поразим, потому что Израиль нам тоже помогает, а когда я делал свой пресс-обзор вчера, заканчивал и публиковал, там оказывается, что по американским, вернее, по источникам американской разведки, больше половины пусковых установок у Ирана не тронуты. Они работают, поэтому ракеты и летают, поэтому ракеты и достигают, поэтому ракеты наводят вот такие большие неприятности, против которых, очевидно, ПВО либо нет, либо не справляется. То есть ничегошеньки не намечается, как сегодня, что кто-нибудь этот ультиматум, дедлайн отнесется к нему серьезно, отнеслись правда серьезно. Объяснили ему, что если будешь платить за проход, если будешь ущерб компенсировать, если все ваши базы отсюда, как это самое, если будете признавать Урмуз наши, если все ваши претензии на нашу ракетную программу, на наш мирный военный атом и все остальное, вы это снимете, ну официально, унизительно, коротко говоря, если вы капитулируете, то тогда может быть, будут переговоры, может быть, будет достигнуто соглашение. Правда, вам верить нельзя, потому что во время любых переговоров вы нас бомбите, вы нас уничтожаете, ваше слово ничего не стоит, ваше государство, скажем так, моложе, чем наша мебель у нас в Иране. Поэтому, извините. Да, моложе, чем мебель, это точно. Значит, тут интересный нюанс возникает, это позиция Европы. Давайте о ней поговорим. Кое-что вчера Политико написала, говорит, будем считать военными преступлениями
удары по электростанциям сейчас разгоняют в сети. Ну, я встречал, по крайней мере, там предложение одного из иранцев, иранских политиков: а давайте выйдем все дружно, молодежью, живой цепью, станем вокруг электростанции, чтобы когда вот полетят самолеты бомбить, они увидят и, в общем, не будут бомбить, потому что люди окружат эти станции и как бы живым щитом прикроем наш путь, как говорится, в каменный век. Ну, не знаю, насколько это, скажем так, это все понятно, все перепечатки, да, то есть тут очень сложно говорить, верифицировать информацию. Ну, а что, вполне нормальная идея, да, как бы для иранцев. Дичь, конечно, полная, ну, в общем, ну, а как еще с ним бороться, с этим Трампом, который наметил реальные большие удары? Я вот что хочу, ну, скажем так, привнести в наш разговор. Это европейский подход. Bloomberg пишет, что с газом беда, ну вот вообще беда, плюс 55%. Запасов нет. Ну, в общем, все, да, скажем так, догрелись. Какой будет ценник на следующий сезон, вообще непонятно. Вместе с этим идет очень серьезная угроза турецкому потоку. Голубой поток, турецкий поток. Мы видели и стали свидетелями, как кто-то подложил взрывчатку под сербско-венгерский участок. Сербы говорят: будем Вучич, будем охранять. Орбан говорит: будем охранять. Военизированная охрана и так далее. Сегодня тот же Bloomberg с утра публикует очень интересную, занимательную историю о том, как разговаривал Орбан с Путиным и говорил ему, что я там могу быть мышкой, которая откроет клетку для льва. В общем, такие метафоры. Все сейчас это все перепечатывают, все пестрит интернет вот этими, так сказать, заявлениями. И в этот момент, вот когда мы с вами сейчас говорим, да, в Венгрию, в столицу Венгрии приезжает Венс. Да, вот он, собственно, с супругой приезжает поддержать, понятное дело, Орбана. Приезжает Орбана поддержать, и, судя по всему, вот карта Венгрии в позиции Европы по дальнейшему энергетическому снабжению, она требует детальных пояснений. То есть Орбан говорит: мне нужна российская нефть, мне нужен российский газ через, ну, нет ГТС, да, украинской, поэтому через Южный поток. Это вот удар по южным потокам, это удар по безопасности. Украина в открытую конфронтация у нее с Орбаном, и там четкие ставки и даже вовлечение в свержение Орбана. Говорят уже многие о Майдане после 12 числа. Как эта завязанная на кризисе топливном Ормузского пролива история, во что она может вылиться, как вам видится? Европа уже и официально, вернее, нет такое, как Европа. Европейский Союз – это не есть ни Европейский, ни Союз. Это, скажем так, сборная солянка из стран сил, олигархий и элит, часть из которых работают по некоторым пунктам согласованно, а другая часть по этим же пунктам демонстрирует вербальное лицемерие и вроде бы и соглашаются, но делают все обратное. А третья часть совершенно честно говорит, что мы за Европу суверенных наций. Единственное, что мы хотим, это общее экономическое пространство, даже не хотим общую валюту под названием евро, общее экономическое пространство и разрешение свободного движения товаров, услуг и людей. А все остальное пусть каждый живет у себя как хочет, и мы хотим остаться у себя, и мы хотим суверенной страны. И есть даже такая уже большая группа в Европейском парламенте, Европа суверенных наций, СН, как есть Европейская народная партия, ну там либералы которые, так есть и Европа суверенных наций. То есть там практически евроскептики, которые хотят либо реформировать, либо разрушить Европейский Союз, есть в Европейском парламенте, как бы это ни звучало, неважно. Поэтому они прекрасно понимают, что у Европы с энергией дела плохие, с дровами дела плохие, с углем, да, у
Германии придется вскрывать старые шахты, это не быстро, это не легко. Теплоэлектростанции на угля нужно опять строить, это тоже не быстро. То есть вопрос, как вы правильно сказали, что делать с предстоящим зимним сезоном, который наступит к концу этого года. Чисто технологически время на это недостаточно. Если вот эти нитки, которые идут к нам со стороны России, а это есть действительно инженерно-технологические единственные гарантии, Северные потоки 1, 2 уже взрывали, Южный поток, который стал турецким потоком, который там уже становится на букву, там проблемы. Украинцы, вернее, банковые пытаются сделать все самое скверное, все самое плохое. И если они хотят убрать Орбана, они действительно хотят убрать Орбана, но они не дают себе отчет о том, что Орбан – это функция, Орбан – это не фамилия, Орбан – это не человек. Орбан – это представитель Ватикана, Трампа, а раз Ватикана, значит, за Орбаном идет Фицу, Словакия, тоже католическая, тоже Ватикан, и тот же самый Трамп. За ним идут Чехия, абсолютно то же самое, напоминаем. То есть Чехия, Словакия и Венгрия – это 3 из 4 фигурантов Вышеградской группы. А что такое Вышеградская группа? Давайте напомним. Это НАТО внутри НАТО. И чем это НАТО внутри НАТО отличается от другого большого вроде бы НАТО, который Трамп собирается вообще-то, если не угробить, то уйти и оставить их разбираться самостоятельно, то есть оставить их подыхать и высыхать самостоятельно. А Вышеградская группа – это те 4 страны, которые, было разрешено сохранить у себя весь военно-промышленный комплекс. В отличие от Болгарии, от Балкан, где народ относится более положительно к России, и вот такие игрушки нам разрешены и позволены не были. Было разрешено оставить все вооружение времен Варшавского договора. Нам это не было разрешено, нас заставили все это распилить. Единственное, что они потребовали от них, ввести все это вооружение под стандартами НАТО, а я могу вам сказать, что это такое. Что нужно для того, чтобы вертолет Ми-8, самолет МиГ-29 или танк Т-72 встали под стандартами НАТО? Многие подумают, что, ой, господи, наверное, большие технологические изменения. А я вам так скажу. Поменять радиостанции и частоты свой-чужой. И все, и все дела. И они уже под стандартами НАТО. То есть эти 4 государства, 3 из которых мы сейчас обсуждаем, они являются самыми вооруженными в НАТО. А если учесть сухопутные и вообще-то польские вооруженные силы, за исключением Турции, в Европе нет армии сильнее и больше, чем польская. В НАТО, по крайней мере. Нету такой. На континенте, я имею в виду. Так что, если они хотят сейчас играть на вот эту энергетическую струну, я вам так скажу, на прошлой неделе, когда делал этот политический обзор, у меня в памяти врезались еще 3 такие чисто военные новости. Беларусь, Лукашенко выступил и специально, явно, ярко, публично, безуговорочно сказал, нам нужно готовиться к войне. Мы этого не хотим, но нам нужно готовиться. Он уже понимает, война будет. Польша проводит уже военные учения секретные, в том числе и с верхушкой. Они тоже готовятся к войне, и они понимают, что в этом году им нужно воевать. Германия. Они уже запрещают мужчинам призывного возраста 18-45 лет покидать пределы Германии за время больше 3 месяцев без согласования с Бундесвером, потому что им нужно готовиться к войне тоже. То есть есть все признаки и знаки, которые указывают на повышение военной эскалации. Не буду говорить сейчас о вооружении, о подрядах, о дронах, о всего остального за эту неделю, которую я тоже просмотрел. Там много чего. То есть Европа вот так готовится, что оставить так, чтобы Орбана сместил какой-то Петер Модер, у которого, кстати, точка зрения по поводу Украины абсолютно такая же, как у Орбана. То есть если нынешняя банковая надеется на то, что придет Петер Модер, и у нас будет дружба, жвачки и вообще-то евроинтеграции и всякие вкуснятины, как раз наоборот. У Петера Модера мнение и отношения совершенно одинаковые по этим пунктам с Урбаном. Главная его претензия Урбана: дедуля, ты засиделся, освободи место, мне нужно посидеть вместо тебя. То есть он выступает ровно с теми же, скажем так, посылами, с которыми выступал сам Урбан Виктор 2003-2004 год, когда он приходил на смену Ферри
Венса Дюрчани, который тут тоже там уже поднадоел, осточертел и так далее и тому подобное. Это главная его претензия. По функциям обвиняют оппозиция. Петер Модер обвиняет Урбана, что он прокремльский, он прорусский, он пролавровский и он протрамповский. Вот такие обвинения звучат на полном серьезе. То, что они просоросовские, вот эти Петер Модер и его ребята, действительно соросовские, это как-то, об этом говорит, конечно, Виктор Орбан и сторонники Орбана, и это тоже является правдой. Но если Урбану предъявляют, скажем так, некоторую, если не дружбу с Россией, то сотрудничество с Россией. Напротив этого сотрудничества есть атомные электростанции, без которой с энергетической безопасностью дела не очень хорошие у этой Венгрии, у которых нет ни одного выхода к морю. Это означает русский газ, с которым вот эта энергетическая безопасность и энергетический суверенитет укрепляется. То есть Орбану есть что предъявить вот этим венграм, которые считают, что все должны страдать какой-то клинической, патологической и истерической русофобией по умолчанию. Есть за что сотрудничать. Вот и все. Что может предъявить Петер Модер? Петер Модер может предъявить только то, что я хороший, он плохой, а он потому что сотрудничает с русскими и с Трампом. Вот и вся концепция. И за этим идет Сорос. Смотрите, все-таки, да, Сорос это как бы фигура, да, это постоянно. Орбан противостоит именно Соросу, но теперь там как бы еще пугалка политтехнологов Орбана это Зеленский. Это понятно тоже почему. Но давайте так, вот объективно. Приезжает Венс, не Трамп, а Венс. О чем это говорит? И тут же еще я хочу привнести такой аспект. Он такой неоднозначный, но тем не менее. Значит, Украина, там до Венгрии как бы через забор перепрыгнуть. Многие, кстати, так и делают. И, собственно, если... Я там проезжал много раз через эту границу, да. Если, конечно, позволяют силы и возможности, и позволяет возможность убежать от пограничников, да, сейчас так это продолжается вся история. Это же очень близко. Вот смотрите, сейчас идет какой-то непонятный тайм-аут в переговорах между Россией и Украиной. И вот приезд вице-президента в соседнюю страну, неужели там некого отправить к тому же Венсу, договориться о встрече? Все равно же ты здесь. Так давай. Но нет, потому что столько дерьма вылили на венгров, на венгерскую сторону. Такие неимоверные вещи происходили политические, происходят дальше. Я думаю, что еще что-нибудь подкинут перед самыми выборами. Не только разговор и про льва и мышку, клетку, льва и мышку, да, вот эти параллели Орбана. Но по большому-то счету, ведь если возможность-то есть, но она изначально никем не рассматривалась, кажется. Тем более, что, простите, Венс тоже фигура. Да, у него немножко другая роль сейчас в контексте вот этой сумасбродности Трампа по Ближнему Востоку, но тем не менее, да, вот он приехал, почему с ним не поехать, не встретиться? Тут же делов-то, да, там приехал на машине, там раз, все, ты уже в Венгрии, пересекся, обсудили, хорошая картинка, Америка на нашей стороне. Да потому что понятно, что Америка уже не на стороне Украины. В проекте бюджета на 27 год нет упоминания слова «Украина», нет в принципе. Это, правда, не означает, что никаких денег не будут давать косвенно или там как-то опосредованно, да даже прямо могут довнести, доедать, но тем не менее, это тоже ведь политический показатель. Это все происходит на фоне вот такого стопора переговорного процесса. Что его может возродить? В результате иранской наземной операции. Только после конца иранской наземной операции тема Украины, дух Анкориджа, бутылка, джин и все остальное могут как-то появиться, материализоваться и вернуться на повестке дня. Хотя, знаете, когда вы сейчас описывали вот эту поддержку Джей Ди Венса и Уша Венс, вторая леди Венгрии, я уверен, что там какие-то разговоры, переговоры с украинской стороной состоялись. Правда, они специально состоялись, на уровне каких-то украинских представителей не первого толка, то есть были отправлены инкогниту,
в Венгрии, и б, они разговаривали не с Джей Ди Венсом, они разговаривали с американскими помощниками и представителями Венса, совершенно специально для того, чтобы ни одна фотография Венса ни с каким украинским официальным, либо даже неофициальным лицом не появилась нигде и никак. То есть какой-то обмен информацией, можно сказать, на уровне рыцарей плаща и кинжала там состоялся. Этот момент они использовали. Я буду очень сильно искренне удивлен, даже ошеломлен, если такое не происходило. Потому что такое обязательно происходит. Джей Ди Венс, да, приехал формально и официально поддержать Орбана, и это действительно его главная функция. Но американцы и англосаксы вообще никогда не занимаются выполнением только одной цели и задачи. У них всегда есть букет. А здесь не может не быть букета и по поводу Украины, потому что достаточно интересен тот момент, напоминаю, я уверен, вы это уже обсуждали, вот с этими большими грузами, чемоданами, с денежными знаками, которые вообще-то не пачками, а какими-то большими пакетами, чуть ли не вот этими самыми, не фура, но такой немаленький бус был загружен. И потом представили нам это как обычная какая-то банковская транзакция, что просто транспортировали денежные знаки оттуда сюда, причем не украинские гривны, хотя выходили они из Украины. Где, как и что, естественно, я сейчас издеваюсь. То есть они в курсе, что через Украину направляются в сторону Венгрии достаточно немалое количество денежных знаков для того, чтобы, деликатненько говоря, повлиять на выборы сейчас против Орбана. Орбан об этом, конечно, тоже в курсе. А эти денежные знаки, вы правильно сказали, да, Америка не смотрит в сторону Украины. Надо уточнять. Америка изоляционистов, Америка республиканцев и Америка Белого дома. Это не вся Америка. Кроме того, есть Америка демократической партии США, есть Америка глубинного государства, которое Трампу пайдз на княжение не давала и согласия на президентство не давала. И в Европе продолжает властвовать и британская повестка. То есть британская повестка на процентов 70 плюс, американская это только американская демократическая повестка. Я вам вот пара-тройку таких интересных фактов, которые не совсем без значения. Вы в курсе, что в Болгарии, в Германии и еще, по-моему, не помню, то ли в Венгрии, то ли в Румынии, все еще нет американского посла. Американский посол не появлялся с момента прихода Трампа к власти. То есть американский МИД, то бишь Госдеп, ну, то ли он не работает, то ли ему не дают работать. А вы в курсе, что посол Соединенных Штатов Америки, кстати, в России то же самое, в 2025 году ушла Лиз Трейси, по-моему, если мне память не изменяет, посол США, могу, конечно, сейчас ошибаться, а новый посол США, это какой-то, это вернее не посол, а проекта посол, там пару-тройку кандидатур есть, все еще не установлен, он должен согласовать свою точку зрения с, угадайте с кем, думаете с Трампом? Нет. Думаете с Марко Рубио? Нет. Думаете с кем? А со Стивеном Виткофом он должен это согласовать. Посол США. Вот это на прошлой неделе тоже такая интересная новость, которая попалась мне в пресс-обзоры. Причем это американские источники так говорят. То есть какая-то, не то что катастрофа, а отсутствие представительства от первого лица единственного числа, что называется, то есть официальных американских лиц послов, достаточно немалого количества ряда стран Европой. А коли так, значит, с этой американской верхушкой и с этой ее функцией, где что, как делаем, есть, мягко говоря, большие вопросительные. Зачем иначе Стивен Виткоф, Джаред Кушнер будут бегать как неуловимые мстители и носиться Ближний Восток, Украина, Европа и черт и бог знает еще куда и как, когда есть целое ведомство Марко Рубио. Марко Рубио тоже где-то как-то там странные ребята. Вот эти два занимаются Госдепом. Марко Рубио занимается обороной, то есть вооружением. Пит Хексет занимается каким-то политическим пиаром. Все они назначены на должности, где занимаются чем-то немножко не тем. Достаточно странно. И притом увольняют кадровые генералы, а Трамп сейчас проводит чистку достаточно генеральная в самом Белом доме, в своей администрации. Уже попадают Дэн Дрискл, уже попадает Рэнди Джордж, уже попадает кто там?
Кэш Пател, шеф ФБР, собирался его поменять. Уже замахиваются и на Тулси Габбард, которая была такая милашка, любимка. Пэм Бонди, то есть главный прокурор США, то есть это министр правосудия, можно так сказать, юриспруденции. Ее тоже увольняют, хотя она вроде бы была такая милашка, такая верная, такая лояльная Трампу и всякое такое. Там какой-то пылесос включили, какой турбинированный. You are fired. Любимое слово Трампа. Если он опять собирается это применять, то мне очень интересно посмотреть, кем он будет заменять вот эти люди, к которым мы более-менее относительно привыкли. Помните, в первый состав его администрации был Уолтс, который потом пошел в ООН, какой-то помощник, взамен, скажем так, Салливана, с которым мы привыкли времен каденции Байдена. То есть там, если есть такая кадровая заварушка и неразбериха, очевидно, эта администрация работает нормально, толком, в эти достаточно критические, в том числе и военно-критические времена, не может. Либо кто-то устраивает Трампу вот эту административную катастрофу, либо он доведен до состояния, что он сам себе осуществляет вот эту услугу, и ожидать каких-то чудес не приходится. Назову это так аккуратненько, по возможности. По поводу происходящего на российско-украинском поле боя, поле брани, сегодня все обратили внимание, что Россия наносит удары по административным центрам. Ну, вообще жуткая, конечно, это отдельно требует рассматривать эту историю. Ситуация с Никополем, это прифронтовой город, потому что через речку, условно... Да, напротив Энергодара, чтобы люди знали, есть, напротив, Запорожской атомной электростанции. Там до этого пару дней сбрасывали много листовок о том, что готовится в течение 2-3 недель наступление, форсирование, и поэтому, прям такие российские дроны сбрасывали листовки. Местная власть, говорят, не ведитесь, это все провокация и ПСО, понятное дело, да, информационная борьба и война. Но участились удары по Никополю. Причем там в рекомендациях было: не ездите своим транспортом, не избегайте людных мест, вот это вот все, оставайтесь дома, сидите, все начинается. А сегодня там прилетело 3 погибших, там десяток раненых, причем маршрутку. Дрон залетел в маршрутку, и, в общем, такой автобус, да, маршрутное такси. В общем, жуткая трагедия. То есть там какая-то вот, видимо, к чему-то готовятся, да, вот такая вот история достаточно примечательная в плане именно, да, вот как бы работы с местным населением. Сбывается, получается, вот это предупреждение. Но это как бы отдельная локальная история. В целом, сейчас бьют по Черниговской области, там, по Киевской области. В общем, Новгород-Северский, прилет в налоговую. Прилуки в администрацию. Причем пожары, разрушения. Вот так. Как бы центр принятия решений, сложно сказать. И вообще, как бы характер этих обстрелов всех сегодня удивил. Украина со своей стороны бьет по России, тоже есть погибшие и попадает в дома, Новороссийск, там еще было сегодняшнее сообщение о том, что есть погибшие от ударами дронов. Но сегодня тоже такой очень коварный был эпизод, когда сообщили и понесли, что опять Усть-Лугу атакуют. Объясняю. 8 или 9 раз. 8 или 9 раз. Вчера Захарова официально от МИД, по линии МИД Российской Федерации предупредила страны Балтии, что если участвуете, даете коридор, то как бы готовьтесь. Мы по вам ответим. По вам. Как бы ответим и ответим, как говорится. И тут на утро все вбрасывают видео, а видео не подтвердилось. Это не оттуда видео, но вроде как есть сообщение от местных властей, что в 5 утра опять летели дроны. Получается, пора отвечать, раз вы предупредили. Как оцениваете вот эту воздушную компоненту? Мы в шаге от пика определенного до Пасхи, потому что украинский Е-радар сегодня сообщил, что две ракеты «Орешник» в Капустином Яру заряжены и вот готовятся в ближайшее время пуски. Запустить по Украине. Расчехлили. То есть отстреляются по максимуму, получается, а потом пойдут на вот такое пасхальное перемирие. Или не будет его вовсе?
Пасхальное перемирие, если будет, оно будет нарушено, причем, наверное, обеими сторонами, потому что нарушение только одной стороны не может быть оставлено без ответки с другой стороны. То есть, если и будет, то будет недолго и будет не совсем. А вот эти удары, которые вы сейчас перечислили, они полностью вписываются в достаточно такую интересную, скверную ситуацию. С одной стороны, действительно, Российская Федерация уже начала так называемое весеннее наступление. Об этом, естественно, молчат, и так это всегда делалось каждый год. То есть потом будут шуметь, если будут результаты, но сначала об этом говорит либо противниковая сторона, то бишь украинская, либо никто не говорит, но оно уже началось. Но с другой стороны, такой интересный материал ABC News, очень короткий. Украина впервые превзошла Россию по числу дроновых атак. В марте Украина запустила больше дронов по России, чем Россия по Украине, и это впервые. Российская Федерация заявляет о 7347 сбитых украинских БПЛА, а Украина заявляет о 6492 дронах и 138 ракетах со стороны Российской Федерации. То есть примерно на 1000 дронов Российская Федерация за март месяц меньше запустила по Украине. И напоминаю, почему я обращал на это внимание, потому что если не 6, то 7-8 месяцев назад соотношение российских дронов соотносительно к украинским было кратно выше или на десятки процентов больше. Кратно. Сейчас за какие-то чуть больше полгода, меньше года однозначно, по каким-то причинам с какой-то помощью, либо какие-то другие количественные изменения достигли своего качественного уровня, Украина производит количество дронов, которые превосходит количественно именно, а не качественно, российских. Они делают дроны, говорят, себестоимостью $50, из говна и палок, с скотчем, там, с изолентой и так далее и тому подобное, но зато они смертоносные. И вот эта стена дронов работает. Помимо вот этих дешевых и много, и смертоопасных, делают уже и другие, даже есть перечень, сейчас не буду тактико-технические характеристики комментировать, 6-7 видов дронов украинских, которые, в том числе и перехватчики, которые они сейчас ими пользуются и на Ближнем Востоке, вернее на Среднем Востоке, потому что это страны Персидского залива, и они там, наверное, особенно против иранских шахедов очень себе хорошо зарекомендовали, потому что против шахедов у них нет проблем. У них есть проблемы с Геранием 3, 5 и очень часто с Геранием 2. Минимум 2 из этих 6 моделей украинских дронов-перехватчиков бегают со скоростью до 300 километров, и это, естественно, им позволяет валить и шахедов, и Герань 2. Только Герань 5 стал бегать скоростью 300 и 300 с небольшим километров, и это делает его уже трудноуязвимым, либо уже неуязвимым для этих моделей. Если им что-то там прикрутят, протурбинируют, чтобы увеличить скорость, может, и они будут уже дальше и больше справляться. То есть идет сейчас военно-технологическая гонка, в которой обе стороны нажали педаль на газа, и уже количественное преимущество личного состава России не имеет такое решающее значение, которое могло бы иметь 2023 и 2024 годы. То, что было опущено, поэтому история сослагательного наклонения не признает. На этом, конечно, комментарий закрываем. Суть в том, что вот это зверство ТЦКшников, которое происходит сейчас не на просторах, а по городам и весям многострадальной Украины, начинает давать результаты. То есть количественный состав у Украины начинает наращиваться и восполняться, в то время как у России они просто пока что говорят о вероятной возможности 500-700 тысяч мобилизаций, но Песков выходит и говорит, ни о какой мобилизации речь не идет, а другие должностные лица говорят, что есть острая необходимость хотя бы в столько. Это хотя бы 500-700 тысяч означает, что реальная необходимость как минимум в 1 миллион. А чтобы иметь 1 миллион, то лучше, естественно, для того, чтобы были у тебя 1 миллион бойцов, тебе нужна мобилизация 2,5 миллиона, потому что на одного воюющего бойца от 3 до 5, иногда до 8 других военнослужащих обеспечивать его возможность воевать штурмовика, пилота, танкиста и так далее и тому подобное. Такелажные роты, медики, подвозка, логистика, лечение, снабжение, обеспечение, связи. Там массу вещей. От 5 до 8 других
военнослужащих солдат в форме должны быть на фронте для того, чтобы один мог воевать более-менее качественно и слаженно. Конечно, та же самая ситуация и по поводу украинских вооруженных сил, но они вот этим зверством количественные параметры более-менее начали восполнять и начали догонять. То есть сейчас получается некоторое динамическое, скажем так, соотношение сил, в которой ни у одной из сторон нету какого-то количественного или качественного большого преимущества. У каждой из сторон есть определенные преимущества, которые частично мы уже обсудили, а у другой стороны есть другие. Но сказать то, что может Украина напасть, либо контрнаступать, либо ожидать какие-то большие результаты от российского наступления, ну, можно, конечно, но там должен помочь Илон Маск, там должен помочь Дональд Трамп. Там нужно, чтобы случилось что-то внешнее, что-то из ряда вон, для того, чтобы хотя бы ради то, что вы сказали, Никополь сейчас готов, но для того, чтобы Никополя там атаковать, не то, что захватить, а просто атаковать, нужно действительно какое-то средство против этих дронов. Я не знаю, какое. Радиосредства уже не помогают. Они уже научились тоже пользоваться волокном, они уже научились пользоваться уже тоже другими средствами. То есть на радиоуровне можно... Ну, коротко говоря, не получится. Получится настолько частично, что оставшийся час твой личный состав утопит в Днепр, либо на берегу. Будет Крынка-2 только с обратным знаком. Крынки, которые они постоянно запускали, постоянно их всех уничтожали на левый берег Днепра. То же самое может происходить сейчас на правый берег Днепра, то есть на берегу Никополя. Поэтому там генерал Иванаев, генерал Теплинский, это им виднее, им решать, им... Я не буду их учить, потому что оба эти генерала доказали, что на самом деле достаточно высокого стратегического и тактического уровня. С другой стороны, с украинской стороны, генерал Драпатай тоже, скажем так, не пальцем делан, поэтому тоже опытные, серьезные люди. Я не знаю, что сказать. Откровенно говоря, я думаю, что нужен черный лебедь и больше, чем один. Первый черный лебедь, кстати, появился – услуга. Услуга – это 70% экспорта, поэтому все остальные там дерогации, снятие запретов и так далее, это касательно тех танкеров, которые уже находятся в море, которые должны разгрузиться. А вот эти пустые танкера, куда они вернутся сейчас? Порт Новороссийск, порт Услуга. Порт Услуга уже не существует. А порт Новороссийск, да, можно угрожать сейчас, конечно, и есть за что. Не, ну И как, Эстонию, ну подождите, Финляндию. как не существует? Отгрузили и отправили. Вот буквально вчера. Ну вот Да так. горит он, горит уже 10-й день, и 5 раз его бомбили. Куда грузить? Если вы на карте посмотрите, порт Услуга, там уголь, огромное количество складировано, потому что это не только газы и нефть. Да, по поводу нефти это 70%, но там и уголь. Там все горит уже. Там не только нефть, там и уголь горит. Попробуй потушить. Значит, приходят новости такие тревожные, знаете, тревожные новости. Значит, сообщается о стрельбе возле консульства Израиля в Стамбуле. 3 человека были нейтрализованы турецкой полицией. Один из, как сообщают, из турецких правоохранителей ранен в процессе прорыва. Пытались прорваться непосредственно туда. Ну, как бы вот вам еще один, скажем, такой элемент, да, вот этой вот борьбы. Сейчас все будут кричать об антисемитизме и прочих вещах. Ну, хорошо, что в Украине все хорошо, и вчера Зеленский собрал у себя раввинов и всех поздравил с Песохом. Поэтому, в общем, по миру, да, антиизраильские акции, причем не просто акции, как протеста мирные, а именно вот такого как бы порядка, они сейчас только набирают обороты. Новая эра, новый этап получается. Вы сказали, что хорошо, что Зеленский собрал всех раввинов. Хорошо будет, если Зеленский сейчас соберет всех православных и других христиан на Великдень, то бишь на Пасху, и тогда я поверю, что есть какие-то балансы. А так, честно говоря, есть определенные подозрения и сомнения, не хорошие, не добрые, что у него, мягко говоря, двойные стандарты, если не сказать, что тройные, четверные. С учетом того разгрома, который он устроил православные церкви на территории Украины, ну, Турцию сейчас подключат к этому конфликту. Турция не хочет, но Израиль на прошлой неделе Бенемин Нетаньяху выступил и сказал, у нас новые военные союзы, вы скоро
увидите, какие они. Я сейчас об этом говорить не буду. Хотя где-то 3-4 месяца назад, по-моему, даже в вашей передаче я упомянул, что уже действительно сформирован, действительно такой настоящий военный союз между Северным Кипром, то бишь греческим. Нет, Южный Кипр это греческий, Южный, да. Южный Кипр это греческий, Грецией и Израилем. С учетом того, что Израиль предусматривает в 2026 году, что будет военное противостояние, ну, коротко говоря, будет какое-то Рубилово с Турцией, военно-воздушный флот Израиля, он сильнее турецкого, но не настолько сильно, чтобы рассчитывать, что этим все будет сказано и решено. Военно-морской флот Израиля сильно слабее, меньше, чем турецкий. Турецкий достаточно кратно его превосходит. Зато греческий военно-морской флот один из самых больших, и израильский плюс греческий это уже больше и может противостоять турецкому, а израильские военно-воздушные силы плюс греческие, которые, конечно, меньше, чем турецкие, меньше, чем израильские, но все равно не маленькие, 251 F-16 у них есть, или там истребители, ну, коротко говоря, под 300 с чем-то, 400 самолетов наберется, и тогда они могут рассчитывать на то, что у них получится противостоять Турции. Формально они найдут любые поводы, реально это будет война за право доступа к Левиафану, к Левантийскому газовому месторождению. Мы это уже обсуждали. Там, если мне память не изменяет, 1,72 триллиона кубометра нефти и 3,42 триллиона кубометра разведанного газа. И у каждого, у которого есть линейные метры и километры побережья, по морскому праву имеет право доступа к этим скважинам. Соответственно, Израиль за 2026 год уже продает Египту газ из своих этих же собственных месторождений, в том числе и те, которые напротив Газа. И почему газа вообще-то не будет, что называется, на общую сумму 100 миллиардов долларов или евро, или долларов, или евро. Кстати, очень мало кто знает, что какая юрисдикция у Газа? Газа чья? Юридически. Не формально, не реально, а юридически. Газа египетская. Газа египетская, от которой Египет отказался. А Израиль не захватил. Израиль ее освободил от своего присутствия, от своих израильских поселенцев в 2005 год, 20 лет назад, 21 год уже как назад. То есть Газа чисто юридически, формально, ну именно юридически, а не просто так, египетская. То есть если кто-то должен печься за то, что происходит с Газой, ой, ужас, геноцид, ой, ужас, что-то такое другое, должен быть Египет. Египет ни одного человека оттуда не хочет принять. И своей вроде бы собственной территории. Так, на минуточку материал для того, чтобы задуматься. Но это другие особенности ближневосточные, которые слабо известны и трудно понятные для людей наших широт и нашего типа мышления. Там много подробностей нам не очень хорошо известны, даже профильным специалистам, для того, чтобы понять вот эту вроде бы совершенно непонятную логику Рубилова и тех, и других. То есть там семиты рубят семитов. Там, когда говорят антисемитизм, они имеют в виду антиюдаизм. А антисемитизм означает тот, который ненавидит и убивает семитов. Но Израиль, по-моему, убил достаточно немалое количество арабов, которые являются семитами. Так что кто там антисемит? Беньямин Нетаньяху, наверное, как иначе. Да, друзья, значит, мы продолжаем наш сегодняшний эфир. Давайте подведем итоги нашего опроса. Кто ближе к каменному веку? 9% Иран, 11% Израиль, 19% страны залива, Украина 61%. Считают все-таки, что Украина ближе к каменному веку. Сейчас вообще какие-то несутся страшные вещи. Ну, то есть, есть такой Притула, знаете, тот, который спутник купил в пользование, а он сгорел в атмосфере. В общем, нет уже этого спутника. Ни денег, ни спутника. Непонятно, что там он показывал, этот спутник. Скандал был жуткий. Так он выходит в интервью и рассказывает, во-первых, надо все русское убрать принципиально, чтобы у детей в головах даже не было русского слова, чтобы только по-украински. Но в то же время он говорит, что уже сейчас, не дожидаясь конца войны, всякие бизнесмены в строительные компании берут индусов, филиппинки приезжают и шьют на фабриках, и это как вот так вот бизнес сейчас себя ведет. И он не может сопоставить одно с другим,
Ну, то есть свои же утверждения, да, и понять, что к чему. Поэтому тут, конечно, знаете, это клиника уже, то, что происходит сейчас. Вот такие результаты у нас вопроса. Давайте перейдем к вашим вопросам, уважаемые зрители. Начнем с клуба зрителей Шелеста. Поехали. Значит, Дмитрий спрашивает. Вопрос Пламену. Давно ли был Пламен в Крыму? Заметил ли он прелести оккупации, в кавычках? Я вообще не был в Крыму, хотя об этом сильно жалею, потому что очень часто и очень много за эти неполные 20 лет, когда я был на территории России, бывшего Советского Союза, меня туда и приглашали, и ждали, и всегда времени не оставалось, и надо найти время. Я даже и сейчас не против туда съездить, правда, с российской визой из-за моего критического отношения к солнцу ясному, наверное, может, и не дадут уже. Но я не был в Крыму, поэтому больше сказать мне нечего. Так, дальше. Анна спрашивает из клуба зрителей. Некоторые эксперты и политологи определяют сейчас Украину как несостоявшееся государство, fail state. Вы согласны с этим или нет? Пусть будет очень неполиткорректно, но да, я согласен с этим. Потому что из 52 миллионов самых образованных, самых технологических, самых энергетических, самых университетских, самых со всеми природными данностями, то есть выход к морю, дороги, горы, минералы, свой газ, свой нефть, пусть и не столько, сколько у России, но все-таки есть и так далее, умудриться из 52 миллионов населения к 2014 году свести до 40, то есть потерять где-то без никакой войны, без никаких внешних воздействий, ну, сколько получается процентов? По 20%, что ли, населения, а потом вместо того, чтобы... Ну, коротко говоря, да, это fail state. У этого fail state, если убрать внешний куратор, если убрать вот эту внешнюю финансовую капельницу, которая практически будет оплачиваться парными органами оставшихся в живых украинцев, и они будут жить на земле, которая будет уже никогда им не принадлежать и так далее. То есть они будут палестинцами в своей земле. Ну, как это закончится, и количество там будет уже в 4 раза меньше, чем то, которое, в 4,5 даже раза меньше, чем то, что было в этом проклятом Советском Союзе, которое все дрессируют и заставляют хаять. Но в это же время они в космос летали. А сейчас подгузники и все остальное привозное. Гвозди сделать, да, дроны делают, но гвозди делать не могут. Поэтому, да, это fair state. Я, когда это говорю, никакой, ну, скажем так, никакого злорадства нет, потому что это общая судьба не только Украины, но и моей родной Болгарии, где ситуация практически примерно такая же мрачная и отвратительная. И я говорю это не с высоты, у нас лучше. У нас лучше только то, что пока эта война не пришла в таком виде. Называть Болгарию fail state я бы и не стал, потому что state, то бишь государство, это не является, это колония, это внешнеуправляемая колония, причем капиталистическая низкого пошиба колонии. Поэтому, когда я говорю, что Украина такое же проваленное не государство и недогосударство, так оно и есть. Я не говорю, что у нас это лучше. Нас, кстати, на прошлой неделе наше так называемое временное правительство, это между двумя выборами, которые назначаются, чтобы провести единственные только честные выборы, то есть это правительство, которое должно прожить 2 месяца, и главная функция это просто обеспечение честности выборов, которой, конечно, никогда до сих пор не было. Они заключили какое-то 10-летнее соглашение с Украиной за то, что украинский язык будет изучаться в болгарских школах наравне с другими иностранными языками. И когда вот это случилось, вы посмотрели и послушали, как болгарское общество инфоблога, инфосфера вообще-то взрывилось и сказало: вы дебилы, вы идиоты, все 350 тысяч украинских гражданин, которые в Болгарии, ни одного не найдете, который вообще по-украински будет разговаривать. Посол ваш, который там... Она тоже думает по 15 секунд до того, как найти какое-то слово для того, чтобы его как-то сварганить. И когда ее спрашивали: а вы давно не видели ваших детишек? Она с такой, ну, приплакивая, почти говорила: да, уже несколько месяцев. И журналист спрашивает: а может у вас сын там на фронте? Нет. Ой, нет, он за рубежом, он учится. Ну так, а так плачет, понимаете ли. Все так, все такие патриотические, все такие должностные.
только из 450 или сколько там членов этой Рады, я смотрел интересное свидетельство, что в быту из них 11 человек единственно разговаривают на мовою, либо на суржике. 11 и 400 с чем-то. Какой нахрен украинский язык, когда это диалект? Извините меня за мой недофранцузский, болгарский такой. И меня это взбесило, честно говоря. Ну да, значит, это, конечно, прекрасно, тем более, что вы имеете в виду Олесю Илощук, да? Да. Илощук, именно так. Да, консультант Самое что специфическое. по психологии. Не Да, только, не вот только, не имеет, только, не только, с продолжением. имеет образование по специальности страноведения. Вот. Вот так вот. Так что это такой очень, как бы, интересный персонаж. Ой, значит, Кривого Рога, из Кривого Рога, конечно. ну, понимаете, в чем дело? Тут же, кроме того, что там же убийство сына было в Австрии Да. одного из Интересная история была. Да. харьковских чиновников, и вот это, и ее сын там замешан в вот этом убийстве. Самым прямым образом причем. Сына заммэра, тогда у нее крипту забрали, а там автомобиль убили, короче, автомобиль спалили, и там ее сын был. Вот тот, который, о котором она так плакала. Да. Ну, это, скажем так, да, для напоминания, таблетки для памяти. Переходим к вопросам из сообщества YouTube. Значит, поехали. Что у нас здесь? Диана спрашивает. Добрый день. Вопрос гостю. Есть фраза, что народ, не желающий кормить свою армию, будет кормить чужую. У нас на Украине ситуация полярная. Чужой народ кормит армию, которую по наивности называют украинской. Вопрос. Кому же служит армия, состоящая на кормлении у других? Явно же не народом Украины. Разве такая ненародная армия может преследовать интересы народа? Ну, вопрос на самом деле сформулирован так, что на самом деле содержит в себе ответ, и это не совсем риторический, это уже описательный, наверное, вопрос. Украинская армия – это не украинская армия. Украинская армия – это прокси-армия для британцев, для части старых европейских аристократий и для американской демократической партии. Это прокси-армия, уж извините, ребята. Так же, как и болгарская армия, хотя в болгарских шевронах она не болгарская, это такая же прокси-армия, которая воюет за американские интересы вне Болгарии, в миссиях, в Ираке, в Афганистане, в других там странах, где обеспечивается право американцев заправлять свои баки своих автомобилей более дешевым топливом. Так что пусть они говорят на местном языке, пусть они говорят на каком хотят, там, неважно как, пусть они выглядят как все, пусть они местные. Это не украинская армия. Это прокси-армия вот этих внешних господ. Если кто-то скажет, ну не может быть у колонии такая армия, ну я вам скажу, что еще как может быть. Вспоминаем и Первую, и Вторую мировую войны, там Индия была частью Британской империи, и индийские армии сражались туда, куда корона их отправляла, будучи при этом вроде бы формально тоже индийскими, но это британские индийские армии. Так что, уж извините, но у нас армии нет. Наша армия была Красная армия, Советская армия, Болгарская народная армия. Вот это была наша армия. Поэтому тогда с нами считались. Поэтому тогда было невозможно заставить русских рубить русских. Невозможно было заставлять две руки воевать друг с другом, либо пилить друг друга. Две руки одного и того же тела. Тогда это было невозможно. Теперь, когда башку открутили и привинтили что-то другое, которое вроде бы тоже вещает и глаголит на местном языке, но это иллюзия для непосвященных, но это уже внешнее управление. И внешнее управление заставляет вот эти органы и части тела и страны, и народа воевать друг с другом, ненавидеть друг друга и желать смерти, истребления и уничтожения друг друга. Вот и все. Если это так трудно понять за эти 35 лет и за эти 2,5 миллиона убитых своими же руками, ну не знаю, что тогда должно мозги вправить, не знаю. Часто говорят, что дорога в ад вымощена благими намерениями, забывая, что в рай ведет дорога, вымощенная благими делами. Если это верно, то все солдаты ВСУ, полицаи, цикуны и прочая нечисть точно должна попасть в ад. Ведь именно их усилиями этот режим зацементировался и переродился в монстра, пожирающего людей. Формально, конечно, это так. Однако эти люди получают оружие только тогда, когда они уже находятся в жестко контролируемых условиях, максимально приближенных к фронту. То есть даже если они захотят
повернуть дуло своих автоматов в сторону банковой, то они максимально отдаленные с многофильтрационной системой. Вопрос банковой должны решать киевляне, простите уж. Мгм. Если киевляне этот вопрос не решат, те, которые все еще в Киеве, то так оно и будет. Так оно и будет до, ну, до последнего украинца, до последней украинки. Уже мобилизация украинок происходит, если мне память не изменяет, а потом и до последнего украинской там собаки и кошки, наверное. Андрей, уважаемый Пламен, как вы оцениваете провал проекта «Болгарский газовый поток»? Очень много непонятных нюансов в этой истории. Ну, оценивать, честно говоря, особо нечего, потому что это, естественно, я так скажу, все болгарские правительства до 2014 года, в том числе и формально, официально самые русофобские и русоненавистные, потому что подбирались и требовалось от них именно такое извергать, они прекрасно понимали национальный интерес Болгарии в этом, крайняя нужда в этом, и они подписали этот договор. Подписали. А для того, чтобы его прекратить, пришлось в Болгарии устроить ровно такой же Майдан, но без небесной сотни, слава богу. В Болгарии на абсолютно официальные американские гранты, они в этом вообще не стеснялись. Протесты были не несколько месяцев, а 400 с чем-то дней, то есть больше года, которые привели к свержению премьер-министра, ну у нас сильная фигура не президента, премьер-министра Пламена Урышарского, мой тезка, и для того, чтобы физически проконтролировать, что он скажет, что мы не отказываемся, прекращаем пока что работы по Южному потоку по требованию Евросоюза, отправили специальный десант из 3 американских сенаторов, один из которых был Джон Маккейн, думаю, хорошо знакомым майданщикам и те, которые видели Майдан Незалежности, и у них были вот эти наушники с переводчиком для того, чтобы они внимательно проконтролировали, что конкретно именно он скажет и будет ли он отклоняться от этой железной колеи, которую они ему уже обозначили. То есть это было вынужденное дело, сломали через колено, и все прекрасно понимали, то есть трубы, кстати, Газпрома все еще лежат здесь на складах и хранятся в Болгарии до появления нового благоприятного, нормального геополитического, скажем так, момента, когда эта работа может и должна быть восстановлена. Эти трубы лежат и в порту Варна, эти трубы лежат и здесь недалеко от здесь в моем родном городе, то есть там, где должна была быть трасса, эти трубы все еще лежат и ждут своего часа. Никто в твердой памяти и в разуме своем от этого никогда не откажется. Просто, чтобы это внешнее давление британо-амеро-демократическое преуменьшилось в результате какого-то большого конфликта, чтобы было возможно вернуться к своим повесткам. Кстати, несмотря на все эти запреты, и несмотря на формального отказа, именно формального, этот проект был достроен ровно по той же самой трассе, с подачи, конечно, из Турции, в районе деревни Малкот-Шлар, Турция. Первая болгарская деревня – это Шарку, который там находится, в Странже гора, и прошел по тем же самым трассам и Бойко Борисов, от которого они постоянно требовали, чтобы он извергал служебную русофобию, который, кстати, подарил щенка Путину, и который вышел большой, красивый такой пес. Пора ему съездить Путину, вообще-то, новый мешок корма этому щенку отнести, этой собаке. Он обеспечил, несмотря на требуемое от него извержение вербальной русофобии, продолжение, восстановление и подсоединение вот этой болгарской трубы к сербской трубе, которая дальше идет в сторону Венгрии, Австрии и так далее и тому подобное. То есть люди вынуждены говорить одно, но стараются делать другое. Да, Тогда просто сил было Пламен, не давайте лаконичнее, чтобы больше людей пропустить. Хорошо, Вопросов хорошо, много. хорошо. Петр, Пламен, не могу сказать о Болгарии, в целом и Европе не слежу. Но вот в России и Украине можно ли назвать парламенты репрессивными органами? Ведь практически все, что они принимают, какие-то запреты и ограничения. Скорее всего, не репрессивными, а органами внешнего управления. Потому что все эти законы сводятся в плохом переводе на местном языке, в конкретном случае на русском, либо там на украинском, где достаточно сильно сквозит англосаксонская конструкция постройка речи. И этим занимается агентство для управления колониями, которое находится в Нью-Йорке. 2017 год это агентство возглавлялось господином Хугарвестом, где печатаются нормативы
нормативные документы для всех этих подопечных территорий. То есть это производится там, в Нью-Йорке, отправляется к местным парламентам, они там зачитывают, механически голосуют. Если будут какие-то там против, их изолируют, их астракируют и продолжают положительно голосовать. Это действительно и на сегодняшний день для России, и это не является никакой тайной. Вы сказали лаконично, точку ставим. Олег, уважаемый Пламен, скажите, пожалуйста, как получить свободу от зависимости, от тупых политиков, от навязывания войны? Что должно произойти для воссоединения славянских народов? Во-первых, нам нужно отвоевать свой суверенитет обратно. Это делается единственно только хорошо известной и исторически проверенной технологией под названием народоосвободительные движения. Этот процесс, который блестяще был продемонстрирован Махатмой Ганди в середине 20 века, поэтому подробно сейчас рассказывать не буду. И если мы пройдем этим путем и вооружимся вот этой технологией и поймем, что наш враг не конкретная фамилия, конкретный президент, конкретный и так далее, а именно система и технология как таковой, мы должны вернуть себе Советский Союз, объединение народов, которые сейчас условно называются славянскими. Если мы объединимся, нас будет под 300 с чем-то миллионов сейчас, а через 50 лет нас будет миллиард, и мы будем самодостаточными. И нам никто не будет страшен. Если эту идею принять, то тогда идиотский вопрос, чей Крым, будет забыт навсегда, либо будет пугалкой для идиотов, для того, чтобы вспоминать, что за идиоты были, которые задавали вот этот вопрос. И без разницы уже, чья будет Запорожская атомная электростанция, чей будет север Донбасса, чьи будут эти 4 области, потому что это будут всем. Вот так. Значит, здравствуйте, Александр Пламен. Вопрос Пламен. В нескольких эфирах у Александра обсуждалась тема, что ЗС слетел с катушек и вошел в прямую неприкрытую конфронтацию с Трампом. Сам Зеленский много раз за последнее время утверждал, что Америка давит на него с вопросом сдачи территорий. Как вам кажется, как долго бы сопротивлялся Зеленский Трампу, если бы тот действительно надавил на него, выключив Starlink, отключив от разведданных, прекратив целенаведение, поставки любого оружия, обнародовав еще и пленки? И что это за игра в якобы давление на Зеленского и прямую конфронтацию с Трампом? В принципе, спасибо. На самом деле, я повторюсь, вопрос такой, так что немножко повторюсь. Я имею в виду прошлой нашей передачи, не сейчас. Зеленский не является Зеленским. Зеленский является инструментом левого и правого берега Темзы вместе с коалицией желающих, которые являются фигурантами и бенефициарами столетнего договора. То есть, если Трамп забрал недра Украины у тех, которые считали, что эти недра являются уже их, то бишь фигуранты столетнего договора, до того, как... кстати, столетний договор подписала Великобритания. Великобритания – это Commonwealth. А Commonwealth – это 56 стран из 2,4 миллиарда населения. То есть, мягко говоря, крупнее и сильнее Соединенных Штатов Америки, хотя сами британские острова смотрятся не очень убедительно, не очень внушительно, сравнивая их с Соединенными Штатами. Поэтому Трамп не может, потому что у него проблема не с Зеленским. Зеленский – это букашек. А с тем, от имени которых Зеленский разговаривает и упирается. Зеленский ни на секунду не стал бы упираться ни в прошлом году, 28 февраля, ни после этого, если это не требовали от него именно так называемые европейцы. Это не европейцы, это коалиция желающих и Великобритании. Как Трамп, в скобках, клуб триллионеров, согласится поделиться не только недрами Украины, но и недрами России, недрами российской Арктики, обещанные Путиным, так все в рамках недели будет прекращено. Угу. Следующий вопрос. Добрый день. Могут ли украинские дроны начать летать через территорию Румынии и Болгарию для уничтожения теневого флота России? Какая может быть реакция Кремля на подобное действие? Спасибо. Я думаю, что могут, потому что если они летают на территории Эстонии, либо с территории Финляндии, значит, это более чем возможно, и поскольку это пока что абсолютно безнаказанно, Путин даже не вызвал послов Эстонии либо Финляндии, чтобы их отчитать, значит, любые, скажем так, мерзопакостные вызовы и предизвикательства и провокации возможны. Будет на то воля не американская, а британская, а меру демократическая. Если американские самолеты уже захватили гражданский аэропорт столичный Василевский, то бишь аэропорт Софии, и там одни огромные большие американские самолеты в нарушении абсолютно всех правил, которые мыслимы и немыслимы. Если Америка уже располагает свои самолеты и в Румынии, Михаил Кугалничану, значит оттуда, если на то будет воля не Божья,
они будут отправлять все, что угодно, как угодно и в какую сторону хотят. А Россия, я думаю, что если ждать какую-то реакцию от нынешнего Кремля, не приходится. Скорее всего, Иран первый вспомнит, что Украина содействовала Америке и направит свои ракеты в сторону Украины, и Иран вспомнит, что на территории Болгарии есть 4 американские базы и 5-я легитимная цель – болгарский аэропорт, и туда направит свои ракеты. Иран в этом плане более политически субъектный. Иран – это лицо мужского политического пола, и Иран может это сделать. В России лица мужского политического пола, извините, пока что нет. Мгм. Ныряем в чат трансляции. Здесь вот такие вопросы от Игоря Пламен. Кто не дает открыть дружбу? Европа для давления на Венгрию или Россию, или США через НАБУ для давления на Европу, чтобы полностью посадить ее на свою иглу? Кто на кого работает и на кого работает ЗЭ? Это хороший вопрос, потому что здесь ответ немножко различный от того, что только что я обрисовал. Действительно, если дружба заработает, то нефть будет подаваться в сторону Европы. Если США, Трамп уже официально сказал, хотите нефть, либо идите забирайте через Ормузский пролив, либо покупайте у нас, это означает, что он это говорит не от себя, он говорит это в согласовании с клубом триллионеров, которые в Америке обладают этим ресурсом, и они ищут такие рынки. Соответственно, вполне возможно, что восстановление дружбы здесь это вопрос не только британцев и американской демократической партии, а может быть даже официальный офис Белого дома. Вполне это допускаю, поэтому я не знаю, может быть это была одна из тем и задач именно этого Джей Ди Венса посещения, не только поддержать Орбана, потому что вопрос дружбы продолжает стоять достаточно остро. Может быть, дружбу заставят прокачивать через Венгрию и через Словакию и Чехию лимитированные объемы, которые Америка пока что не готова поставлять Европе. Но как Америка действительно захочет получить весь рынок Европы, дружба будет закрыта, неважно каким образом. Мгм. Значит, вот такой вопрос. Добрый день, Саша, добрый день, Пламен. Вопрос, замечаете ли вы признаки войны в Болгарии? У нас была реклама в метро, блокировки каналов, активная мобилизация 7 лет назад. Разгоняют ли эту тему у вас? Нет, у нас абсолютно все социальные сетки работают. Правда, постоянно хотят нас, скажем так, заставить молчать. И как раз именно это так называемое служебное, то бишь временное правительство, которое между этими двумя выборами, сейчас обращались к Евросоюзу по поводу протокола и законодательства, которое позволит им вмешиваться жестко именно в борьбе с так называемой дезинформацией. То есть, опять же, то, что происходит в Латвии, как арестовали людей и как они получают реальные сроки, они хотят это ввести в Болгарию. Пока что этого нет. Но хотят это сделать очень сильно. Поэтому признаки войны, они больше видны, к сожалению, на территории западной нашей соседки. Я рассматриваю их как народ абсолютно такой же, как и мы. Сербию я имею в виду. Там с этим Косово, ну, посмотрим. Там ситуация достаточно скверная, и там военная угроза и есть. Вучич при всей огромной нелюбви к нему, как у болгар, так и у сербов, вернее, у сербов больше, чем у болгар, потому что они настрадались определенными спецификами, сейчас их обсуждать не буду. Вучич в этом плане прав. То есть можно, чтобы человек мне не нравился, но если он говорит и глаголит правду, он сказал, что мировая война идет, Сербия должна готовиться к войне, потому что она входит в списки тех приоритетных целей, которые они будут использовать. Да, пороховая бочка под названием Балкан, ее опять готовят быть, как это самое, бигфордовским шнуром. Мгм. Вопрос, Пламен. Страны ЕС окончательно утвердили вступление Болгарии в еврозону с 26 года. Ваша оценка этого? Какие плюсы и минусы? Плюсов нет, минуса почти от 50-70 до 100 с чем-то процентов инфляции. То есть все, что... Болгарский лев был наполовину евро. Сейчас все цены, которые, ну, если не все, то продуктов и большинство цен, которые были в лево, циферки остались, поменяли денежный знак. То есть они подорожали в 2 раза. Ровно то же самое, что происходило с Испанией, с Италией, с Германией, с Грецией. Во всех странах, где вводили евро, это было абсолютно неизбежно первое следствие. В рамках года они потом рапортовали о какой-то инфляции 20%, при условии, что инфляция была сильно больше 70% де-факто. Ну, это, конечно, вранье. Я имею в виду про 20% инфляции. Можно спросить у Хорватии, абсолютно то же самое. То есть это одни негативы. Если кто-то рвется в евро,
милости просим, вы спросите у бывалых, не хотите, ну, скажем так, если вы являетесь врагами и ненавидите народа своего, вводите евро. Отказывайтесь от вашей национальной валюты. Правда, у нас есть еще пару-тройку месяцев формально юридические возможности перебороться, потому что мы хотели провести референдум. Нам этот референдум пока что отклонили и отрубили. То есть наша борьба продолжается, но шансы, конечно, улетучиваются, к сожалению. Мгм. Артур Пламен Александр, здравствуйте. Как вы считаете, возможно ли свержение мирным способом самими гражданами правительств США и особенно Израиля? На США невозможно, это вооруженный народ. Израиль теоретически возможен, потому что народ там действительно очень такой эмоциональный, буйный, и они в состоянии вывести в Тель-Авиве под 1 000 000 протестующих, то, что не под силу большим иначе странам, например, Франции, Италии, Испании, даже Великобритании, это не просто, а вот Израиль это может. Поэтому в США только с оружием, в Израиле может с оружием, может и так называемыми мирными, которые будут очень буйными, ну, может быть, без применения оружия. Посмотрим. Да, друзья, всем большое спасибо за то, что побывали в нашем сегодняшнем эфире. Пламен, благодарю за время и мысли. Братья и сестры, товарищи, дамы и господа, господа офицеры и не пьющие, друзья, не друзья, враги, троллы, боты, вы тоже люди, весна все-таки, ну, посмотрите через окошко, выключите, пожалуйста, телевизоры, включите мозги, и все у вас приложится. Всего вам доброго, будьте с нами, продолжение обязательно следует через неделю. Берегите себя, всем добра и света. Увидимся. До скорого.